Так, мне, наверное, надо пойти в магазин за продуктами, потому что ничего у нас дома вкусного нету. Так, что такого вкусного купить? Пожалуй, возьму морожку. Последний раз я ела ее месяц назад. Возьму, пожалуй, кока-колы. И, конечно же, пиццу для Милы. Блин, у меня же денег нету, забыла. Давай за тебя заплачу. О, давай. Хочешь ко мне домой? Давай. Мила, иди сюда. Мур, мур, мур. Познакомься, это мой друг Никита. Спасибо еще раз, что оплатил покупку. Спать. Мяу, мяу. Давай я тебе куплю квартиру. О, давай, я не против. Мила, пошли. Подождите меня. Я тебе купил квартиру. Спасибо огромное, Никита. А ну, какая она? Вау, какая красивая! Пипец! С вами была Лайф Марго. Всем пока, вместе с братом. Всем пока.